Ты тот, кто позабыл возврат назад, кто не желает жизни прошлой, из горького и ржавого житья-бытия отбросил старого лохмотья в клочья. Тебя гнетут тоскливой бытности пути, когда есть смысл, он в чем-то большем, и это распирает, подстегивает изнутри, стремиться к горнему и быть моею доброй почвой. Тебя избрал я от чрева матери твоей, быть верным, добрым и любимым сыном, и потому всегда влекло тебя внутри к познанию того, что невозможно объяснить и непреодолимо. И твой пытливый, вопрошающий напор бывал везде, где истиною пахло. И ты искал, искал меня во всем, нашел и ищешь все еще. И это мне приятно. И ты теперь готов на то, чтобы пойти туда, куда пошлю я. Ведь ты внутри кочевник и носишь все с собой. Любовь и щедрость в твоем сердце сохраню я. Ты ждешь сигнала, знака от меня, чтобы начать свой путь, о чем мечтаешь. Тебе с дороги этой не свернуть. Ты смотришь с жаждой, чем меня благословляешь. И я люблю так сильно тебя, сын, хотя часто ты себя не чувствуешь достойным. У нас с тобой путь, и он один. И говорить хочу с тобою обо всем спокойно. И я вложил в тебя романтику дорог, чтобы с тобою течь в одном потоке. Запомни, сын, что ты не одинок. Соединяю в руслах моих рек тебе подобных. И я хочу, чтобы познал меня, того, кто пропускает через свое сердце, чтобы любой, кто встретит на пути тебя, смог с радостью в любви моей через тебя согреться.